Ну и всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем строить вот такой вот камин. Вот как он работает. Давайте же приступим. Нам понадобится любые блоки. Красный факел, раздатчик, липкий поршень. Выбрасывать. Раздатчик нам понадобится. Потом нам понадобится адский камень. Также огнево. Но огнево я возьму потом. Так, возьмем. Сейчас. Так вот, строим арку. Мы построили арку. Вот сюда вот ставим раздатчики, копаем. Ставим сюда вот липкий поршень. Нам еще понадобится рычаг. Ставим вот сюда рычаг. Сюда мы ставим адский камень. Ну и давайте сюда ставим блок. С помощью шифта ставим на раздатчики. И сюда ставим красный факел. Наш камень готов. Давай. Сейчас мы загрузим в него огнево. Вот. Нажимаем на рычаг. Все прекрасно работает. Ну а с вами был Ваня. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем